Приветствую всех, друзья! Сегодня у нас стиральная машина марки Прохим, модель S20. Проблема данной машины в том, что она не подает моющие средства во время стирки. Приезжал химик, смотрел, сказал, что у него все с оборудованием в порядке. И проблема заключается у нас в самой машине. Машину разобрали уже, посмотрели частично. Уже, в принципе, все определили и нашли. Сейчас покажем, в чем была проблема, как с ней бороться и вообще, как это, в принципе, работает. Так, здесь у нас стоят насосы марки Seka, модель SmartAir. Управляется это все с помощью пульта. Что это значит? Это означает, что у нас сигналы подаются не напрямую с машины в насосы, а управляется это все с помощью вот этой вот вещи. То есть, когда у нас запускает оператор программу на стиральной машине, также запускается программа здесь. Определенные сигналы подаются, и в определенный момент у нас пульт начинает подавать определенные моющие средства. То есть не так, что у нас машина управляет насосом и подает, а управляет вот эта вот вещь с помощью определенных сигналов. Она понимает, что там через какое-то время или вот сейчас она должна отдозировать то или иное средство на определенное количество времени. Вот, проблема была в следующем. Почему у нас это все не дозировалось? То есть у нас не было нагрева. Сейчас соображу, как это объяснить. У нас программа строится поэтапно. Сначала там мы нажимаем кнопку старт, машина начинает набирать воду, определенное количество воды набрала, определенный уровень. Начинается нагрев до определенной температуры, после нагрева начинается стирка определенное количество времени и так далее. То есть после стирки слив, либо добор воды, в зависимости от того, как написана программа. Здесь же у нас должен начинаться нагрев, но его не было. То есть у нас сразу перескакивало на стирку, и насосы зависали. Ну, собственно, не получали определенные сигналы и ждали, могли ждать до бесконечности. В общем, пока это все не сбросишь, так все это висело и моргало, не запускалось. Вот сейчас мы это все поправили, все работает, все нагревает. Проблема была следующая. Так, вон там рядом с теном, вот эта черная вещь, это датчик температуры. Собственно, он был отключен. Вот здесь вот висел штекер, я его уже цепил. Вот он сам штекер. Он был отключен. Я так понимаю, что ребята, которые доработали до меня, просто определили, что у нас якобы не работает датчик, не знаю каким образом. Ну, я думаю, что он там на фишке прозвонили. И все. Но проблема была в другом. Я это, собственно, все тоже подключил. У меня это не заработало. Прозвонил отдельно датчик. Датчик оказался рабочим. Прозвонил, собственно, сам провод магистраль отсюда вот туда, вот к тому датчику, к той фишке. И оказалось, что вот здесь вот у меня обрыв. Оказался вот этот датчик. Это здесь один провод, вот тут они спаяны. И одну из паек обломил. То есть провод откололся, обломился. И все это благополучно перестало работать. Также поджал фишки. Вот. Здесь поджал. Здесь, кстати, что-то под внутрь какая-то надо будет еще выправить сейчас. Все заработало, все хорошо. Вот как-то так. Ребята, я так понимаю, поленились прозвонить сам проводок. И, соответственно, просто отцепили. В момент, когда машина
не видит датчика, она просто соскакивает с нагрева, перешагивает на следующий шаг, ну а в конце пишет нет сигнала, либо нет нагрева. Вот. В общем-то, проблема действительно копеечная, но надо было разобраться просто в этом. Сейчас соберем все, запустим и посмотрим еще раз. Вот так вот это выглядит на данном программаторе, на данной машине. Собственно, вот сейчас у нас будет следующий шаг. После залива у нас будет нагрев. Ждем. Машина добирает. А вот и нагрев пошел. Сейчас у нас в баке 43 градуса, добирать она будет до 60, и потом переключится в стадию стирки. Сейчас это все отображается. Раньше после залива у нас сразу перескакивало в режим стирки, соответственно в конце машина выдавала нет сигнала или нет связи, не помню. Ну и иногда выдавала нет нагрева. То есть тоже как-то непонятно. Лично мне, почему иногда она выдает нет сигнала, иногда нет нагрева. Допустим, техника, который плохо знаком с этой техникой, может это ввести в заблуждение. Ну, по крайней мере, я так думаю, не буду ошибаться. В общем-то, машина работает. Ну вот и все, машина запущена. Машина работает. Проблема была следующая. Еще раз напомню, что у нас была скинута фишка с датчика температуры. Установил фишку, машина все равно не заработала. Сразу что-то не додумался прозвонить. Думал, может быть, когда при прошлом разборе что-то снимали, забыли поставить, но нет. Казалось, что это до нас еще сняли. Напомню, что у нас, когда машина начинала стирать, она не нагревала, а сразу перескакивала, в конце выдавала нет сигнала. Поставил фишку, машина не заработала, в итоге снял фишку, прозвонил сам датчик, датчик работает, начал прозванивать кабель и убедился в том, что у нас обрыв на кабеле, так как фишка у нас спаяна с проводом и одну пайку отломила. В общем-то, все на место вернули, все поправили, здесь поджали контакты, потому что тоже был плохой контакт на плате. И периодически ерундело, барахлило. Теперь все работает, все стирает. Ну, собственно, все сигналы подаются на насос, на плату. На пульте. И, в общем-то, все работает как надо. Сейчас это просто тестовая стирка без запуска моющих средств, потому что не вижу смысла запускать, так как у нас ничего не стирается, мы просто потратим какие-то капельки, но все же химию. Все, на этом всем пока.